С вами Костя. Извиняюсь за смски. Короче, сегодня покажу, как все скачать скрипт на карпаргинг. Всего лишь нам понравится вот все вот эти вот. Вот это все. Ну и потом я расскажу, как вообще откуда сломался на карпаргинг. Короче, у нас Google, приходим сам в Google. Записываем карпаргинг ВСЛО. Короче, пишем, как я. Тут у нас будет вот такая вот ссылка, мы переходим на него. Короче, когда перешли, это новая версия. Ну, если как долго загружается, у меня чисто вышли. Сошли. Короче, скачивайте карпаргинг через эту ссылку. Вот как. Нажимайте скачать. Короче, нажимаем вот на эту ссылку. Нажимаем не вот эту, а вот эту. Ну и вот у нас карпаргинг сломится. Когда скачается, я включу видео.